Вас, друзі! Телеканал Миколаїв представляє програму Стопкадр в студії Ані Тарашевська. Що надихає людей на творчість, ми поцікавимось в нашій сьогоднішній програмі. І на власні очі побачимо, як змінюється світ під пензелем художника. Приснився сон, вищий сон, в якому я побачив себе художником. Она светится как-то изнутри. Это один из таких приемов классиков. Я об этом не знал. Ну вот теперь я уже об этом знаю. Все, что мы делаем, да, вот мы, наши действия, поступки, ну, в конце концов, жизненный путь, он предопределен свыше. В наше, вы знаете, сложное такое непростое время, хочется все-таки покоя, да, тишины, мира, в конце концов. И вот, вот это, у меня, вот это мое вот желание отразилось вот в этих картинах. Друзі, сьогодні ми пропонуємо вам подорож в дивовижний світ картин Володимира Бугаєнка. Інженер корабле, будівник за фахом. Він несподівано відчув ноту творчості і став писати картини. Його персональна виставка була представлена в Миколаївському музеї суднобудування і флоту. І хто не встиг відвідати її? Може зараз разом з нами оцінити роботи Володимира Бугаєнка. А що змусило його взяти в руки пензля? Почуємо зараз. Це удивительне збиття. Це ну, для мене вже в далекому 2012 році. э, вот. приснився сон, вещий сон, в котором я увидел себе художником. Ну, вообще-то, случайное событие, так сказать, вот я слабо верю, потому что все, что мы делаем, да, вот мы, наши действия, поступки, ну, в конце концов, жизненный путь, он предопределен свыше. Мы просто выполняем, скажем так, то, что нам предписано. И э, интересно, что вот после вот этого вещего сна я начал писать картины. И я его рассматриваю, знаете, как какое-то напоминание, как и толчок. Или как-то э, вот и Господь Бог меня в общем-то направил на то, что я должен еще в этой жизни совершить. Вот так и получилось. Но дело в том, что вещи и сны, они бывают... Вообще сны э, сложно, э, наверное, понять, где вещи, сон, а где не вещи. Бывает часто снится, ты там то то ты там то то А вам именно на сказали, что Владимир, да. вы художник. Вы знаете, удивительно, этот же сон приснился и моей жене. Только, немножечко в разное время. Она мне рассказала, я проснулась, вижу тебя на выставке, ты рассказываешь о том, о своих картинах, висят твои картины. Но я к этому отнесся, знаете, как скептически. Потом через пару дней, может быть, по, э, после разговора, ассоциации такие, у тоже, кстати, вот приснилось, как-то я смутно помню, но помню, что я что-то пишу. И потом мне мои домашние говорят, давай мы купим тебе холст, купим тебе мольберт, краски. ну я сначала отнесся к этому, знаете, как к шутке. А до этого вы кисть никогда не держали, как художник? Знаете, да? я до этого не держал кисть, но я в свое время, это было, когда я еще учился в школе, я ходил в художественную школу. Она располагалась во дворце пионеров. Рисовали мы там исключительно карандашом. Вот тоже совершенно случайно это попал. И знаете, благодаря, и вот это произошло благодаря моей бабушке, как это ни странно, Лидии Николаевны, удивительный человек, интеллигентнейшая женщина, она настойчиво меня туда отправляла. Она знала прекрасную литературу, искусство, музыку, играла на гитаре, пела. Это бывший учитель гимназии, то есть старой настоящей гимназии. И, кстати, я учился по ее же настоянию и музыкальной школе в это же самое время, кстати, которая находится напротив этого зала, в музыкальной школе номер один. Я не хотел ходить, мне это тяготило. На фортепиано учились играть? А? На фортепиано учились? Я класс, по классу аккордеона, и второй у меня инструмент фортепиано. И получается, что мне хотелось больше свободного времени, больше хотелось, ну, в общем-то, поиграть. Конечно, Мальчишка да. тем более. Но она мне говорила, что пускай ты не будешь великим музыкантом, но ты будешь понимать музыку и уметь ее слушать. И пускай ты не будешь великим художником, но ты будешь знать живопись и понимать эту живопись. И я вот сейчас вспоминаю ее слова, это мудрые слова. Вот так. Это произошло. Поэтому я закончил эту художественную школу, э, студию, вернее. У нас был старый, старый такой старичок. К сожалению, не помню его ни фамилии, ни имени, но это был настоящий человек. И, кстати, по... Э, Результатом вот это моего обучения, когда я уже начал писать маслом, родилась одна из картин. Вот я потом, может, расскажу о ней более подробно. А здесь она есть? Да, вот эта картина. А она... Давайте сразу перейдем к ней. Давайте. Хорошо. Друзья мои, идемте, посмотрим вот сразу по ходу действия. Мы сейчас посмотрим вот о картине, которую сейчас говорит Владимир Викторович. Владимир. Это э, картина, э, это копия картины. Английского художника, да, английского художника Джона Стобарта. Э, знаете, когда вот я учился в этой школе художественной, это старичок, ну, дедуля, ну замечательный человек, он э, рассказывал не только технику э, рисунка, построение композиции, э, свет, тень. Он еще много рассказывал о художниках. У него были огромные каталоги репродукции. Он нам приносил, рассказывал, что вот особенность этого художника, этого, этого, это огром... это это огромное, это, по-моему, даже больше, чем вот обучение технике рисунка. Это при... он привил любовь вот к искусству, к живописи. Он знакомил вас с личностью художника, что очень классно. Знакомился с личностью и знакомил с его работами. Особенности у каждого художника свои. И вот однажды он принес огромный каталог огромные такие э, репродукции на хорошей мелованной бумаге Джона Стоборта. Это английский художник, 19-20 век он жил. Это морской, морская тематика. Это не чистый маринист. Он писал порты, писал э, корабли, причалы, мосты. И вот мне так это поразило. Знаете, я захотел иметь вот эту репродукцию и копию. Я обошел все книжные магазины. Их было в разы больше, чем сейчас. Думаю, ну найду, попрошу у родителей деньги, куплю. Не нашел, не было. И вот когда я уже начал писать, я случайно в интернете набрел на подборку картин Джона Стобарта. Мне понравилась эта картина, я решил ее повторить. Я счастлив, что она у меня сейчас есть, и я вот ее написал. Здесь она, английский порт Владимир Бугаенко. Да, посмотрите, телезрители, вот практически вы уже находитесь в Англии. Посмотрите, вот там уже корабли стоят на рейде, готовые устремляться за сокровищами. Вот мощенная дорога, ну, вообще фонарь, пожалуйста, все, все как. Вот она, вот она, не надо далеко ехать, друзья мои. Смотрите, вы уже в Англии. Благодаря нашему герою Владимиру Бугаенко. Владимир Викторович, ну вы писали ее же. Э, не, вы ее не срисовывали? Вы ее вот так вот смотрели и писали, да? Ну, э, я вживую ее не видел. Я э, электронная, скажем, копия, да, была. Часть элементов я добавил, да, часть немножечко убрал, э, немножко цветовую гамму изменил, ну под себя, под свое понимание. Ну, да простите меня, Джон Стобарт за это. Я думаю, что он простил. Да, но тем не менее вот э, я ее увидел вот так, как она вот здесь сейчас вот представлена. Да. Замечательная картина, это одна из ваших первых картин. Да, да? одна из моих первых картин – это картина Джона Стобарта, вот это английский порт, да. А вот здесь, вот смотрите, телезрители, идемте, вот э, только что мы с вами смотрели. Владимир Викторович продемонстрировал свое умение и эм, умение слушать своего учителя, который знакомил с личностью художника. А вот смотрите, вот это его уже музыкальное образование, он все-таки недаром закончил музыкальную школу, вот играют трое, я так понимаю, кузнечиков. Да? да, это, вы знаете, вот у меня, вот это была первая картина, которую я как бы из серии, я назвал ее условно для себя, детская серия. Вот это, ну, скажем так, детская картина, радостная картина. Вот тут, да, совместилась у моя и музыкальное, так сказать, образование, и художественное. В середине аккордеон, ну, гармошка, но Практически аккордеон. <laughs> да, это почти я. <laughs> да, и вот это вот она, конечно, тоже получилась такая, ну, скажем, радостная картина, солнечная такая, веселая. Вот она мне тоже очень понравилась. Вот эта я говорю, что это одна из первых картин вот такой детской серии. У меня много потом пошли дальше картины. Вот э, картина балеринка, вот на лугу девочка. И вот недавно у меня, кстати, появилась картина, когда я вот еще выставка была, я написала вот эту картину. Можно ее посмотреть? Давайте Посмотрим, вот, давайте. Вот о, о детской серии Коль мы да. слово мол. Это вот только только картина, родилась картина. Да. Она еще без рамочки, она только только высохла, но что меня вдохновило? Вот вышло солнышко, да, стало тепло, как-то хотелось э, света какого-то. Ну, вообще в наше, вы знаете, сложное такое непростое время, хочется все-таки покоя, да, тишины, мира, в конце концов. И вот, вот, это у меня, вот это мое желание отразилось вот в этих картинах. И, вы знаете, почему детская серия? Потому что дети, ну, когда я вспомнил свое детство, это беззаботное время, да? Человек, когда ребенок, он ни о чем не озабочен, нет никаких-то проблем, ни интриг, ни работы, он просто живет, он радуется. И вот, Еще он делает уроки. Да, и вот это вот время, это замечательное время, которое, в общем-то, мы все пережили, мы вспоминаем. Вот это я хотел вот отразить в своей картине, как я называл, детская серия. Так, можно сказать, что это ваш автопортрет? это Нет, это просто тоже обобщенная такая вот, такой образ обобщенный, который ну, показывает, что вот счастливый человек, вот он, она ни о чем не думает, она собрала ромашки и бросает, ей видно, как они падают, как они плывут. Она испытывает огромное удовлетворение, ей, ей нравится. Она счастливый человек. Вот счастливых людей я пытался изобразить в виде детей. Это здорово, что ваши картины, Владимир Викторович, э, изображают счастливых людей, друзья мои. Понимаете, э, хочешь быть счастливым, будь им. Хочешь быть счастливым, посмотри на картины Владимира Бугаенко и поверьте, счастье постучится к вам в дом. И вот я вижу уже вот балкон, с которого можно разглядеть это счастье, правда? Знаете, это, кстати, тоже очень удивительные вещи. Это акварель. Это все картины написаны маслом, а эти две картинки написаны акварелью. Причем, смотрите, как интересно телезрители. Вот дверца, в которую стучит счастье, а вот балкон, с которого можно ближе рассмотреть счастье, правда? Да. И вот, кстати, акварель, эти картины и балкончик, они родились тоже не случайно опять же, не случайно. Вот э, я очень часто посещаю выставки э, нашего областного э, выставочного зала сюда художников, и однажды, ну, я благодарен Олегу Константиновичу Приходько, председателю нашего общества, он иногда приглашает нас вот на эти выставки. Однажды попал на выставку акварели, графики и постели, и там меня настолько поразили Акварельные работы, какие-то воздушные, такие прозрачные, ну, в общем, ну, неземные. Я пришел домой, мне захотелось попробовать. Но ну, это... А у со... этого акварелью вы не резали? Да, в жизни. И это, понимаете, это совершенно особая область творчества. Это и краски, и техника, и материалы. И, в общем-то, пришлось немного поработать, потрудиться, почитать по интернету, поговорить с нашими художниками, которые работали акварелью. Особенно я благодарен вот... Макушину Юрию Андреевичу, который много мне подсказал, и по выбору бумаги. Есть же очень много бумаги, много красок, кистей, по технике. И вот родились вот эти две картины. Но они пока здесь две, потому что они попадают под тематику этой выставки. Думаю, у меня там есть еще пару акварелек, но они немножечко другого плана. Давайте посмотрим их, эти картины, внимательно, телезрители. Посмотрите, с чего начинается счастье. Оно начинается с маленькой дверцы, которая в тени. Она незаметна, но она украшена цветами. Она уже готова к тому, что счастье зайдет. И вот, пожалуйста, балкон, с которого смотрит прекрасная девушка. Она там где-то в глубине, да? Да, да. И этот балкон, и, э, я написал акварельку еще почему? Потому что она у меня была в варианте масляна, масла. Вот она, балкончик расположен на той стене. Это масло. Это уже, скажем, картина, написана мастихином. Дело в том, что м -м, вот есть две техники для меня, по крайней мере, это кисть и мастихи, ну, есть смешанная техника. Но вот я вообще, как инженер, как конструктор, да, я люблю да, все. Мы то... напоминаем нашим телезрителям, что перед нами да. не только художник, но инженер-конструктор. Я люблю все точное, аккуратное и люблю прорабатывать мелкие детали. И вот когда работаешь с вот такой картиной с мелкими деталями, то это кроме удовольствия приносит еще большую затрату физических сил и моральных, потому что сосредотачиваешься на деталях, пробуешь, смотришь. И вот когда написал картину проработанную, и вот у меня тут есть несколько картин несколько таких детально проработанных, хочется потом как-то отдохнуть, да? хочется как-то поменять что-то, да? Хочется взять мастихин и помахать этим мастихином по холсту, отвлечься. Совсем другая ну, группа мышц работает, совсем другая группа, так сказать, э, ну, ощущений. И вот в один из таких периодов была написана вот такая картина. То есть, это картина как отдых от мелких, да, вот, тяжелых... Вот, вот говорят совершенно, что это Карл Маркс отдыхал, решая математические задачи. Я не Карл Маркс, но я меняю вид деятельности, вот, и пытаюсь написать, конечно, писать, вот, менять, допустим, проработка кистью и мастихином. А вот эта вот картина, это уже проработка... Да, это уже детальная проработка, совершенно верно. Это... Посмотрите внимательно. Картина... Это, скажем так, голландский натюрморт. Мне очень нравится голландская школа, голландских фламандских мастеров, где характерно что? Вот такой темный-темный глубокий фон, полутени цветы на заднем плане и передний план светлый. Получается вот такой объем. Причем характерен проработка очень-очень мелких деталей. Вот посмотрите, пожалуйста, телезрители, проработка мелких деталей. Посмотрите, эта картина, она, казалось бы, мрачная должна быть и темная, потому что темный фон но на самом деле она такая яркая. Совершенно верно. И вот чем характерны еще вот голландские натюрморты, что у них там есть такие маленькие фишечки. Они располагают, размещают э, насекомых, вот улиточки, муравьев, э, каких-то бабочек. И вот это тоже я пытался сделать. Вот у меня два муравьишка, улитка одна, улитка вторая. Это характерные, характерные элементы голландского натюрморта. И тут ну, без чего, в принципе, и природа не может существовать. Это маленькие жители нашей планеты тоже. Да, и они оживляют в общем-то и картину, оживляют и нашу жизнь, да, делают ее, так сказать, веселее и радостнее. Но вот, что интересно, что вот этот голландский натюрморт, они, как правило, все картины с темным задним фоном. Но мне вот хотелось в одной из картин тоже сделать типа голландского натюрморта, но фон сделать задний посветлее, чтобы было как более солнечно. И вот у меня вот эта вот картина вот, с вазой, с натюрмой. Идемте, идемте, посмотрим. Да. Вот она, правильно? Это, посмотрите, это... друзья мои, посмотрите, да, вот это... это тоже голландский натюрморт, но это уже другой. Современный, ну, да, это ближе к современному. Он получается светлый, так сказать, несколько блик такой. Идет современная чашка, ну, более-менее современный кувшин. То есть это уже как-то ближе к нашему времени. А вот эта картина тоже типа голландского, но она совершенно в совершенно другом виде, со светлым фоном. Но она лето, яркая, да, да. она брыжит просто да. всеми созревшими соками. Совершенно верно, она светлая. И вот эта картина, кстати, тоже снабжена очень многими маленькими-маленькими такими прибамбасиками. Вот пчелка сидит, вот бабочка. То есть все вот эти вот элементы принадлежат виландского натюрморта, фрукты, корзиночка, тут тоже... тоже ну вот что интересно, здесь очень много разных деталей, и если смотришь в общем, их сразу не увидишь. Просто бросается в глаза, что в первую очередь это яркая солнечная энергия. А потом, когда ты начинаешь погружаться в нее, ты вдруг находишь в ней массу-массу всяких интересных деталей. Вот и характерно, вот эта голландская школа характерна тем, что картину можно рассматривать на расстоянии 10-15 сантиметров, можно рассматривать издалека. И тут, и там вы увидите совершенно удивительные вещи, которые нельзя посмотреть. Вот отойдете, посмотрите одну общий план, подойдете ближе, совсем другое впечатление. То есть вот это характер, характерно вот это вот голландских мастеров, голландской школы. Эта школа, она мне очень близка, своей техникой, своей проработкой, своей детализацией. Голландскому письму, друзья мои, можно научиться даже не уезжая в Голландию. Главное было бы желание, правда? И вот еще один натюрморт. Идем дальше. Посмотрите, телезрители. А это немножечко грустный такой натюрморт, потому что э, тельпаны они поникли немножечко, да? Но мне хотелось бы показать, что э, все-таки э, в нашей жизни существует, скажем так, какая-то мудрость, которая заключена вот в книгах. Это это вечная мудрость она не приходящая. И есть элементы, которые вот сиюминутные. Это тюльпан. Вот тюльпан сейчас завял, да, вот он насыпался, его больше нет. Мы получили удовольствие, посмотрели на него сейчас. А в книге сосредоточена вот эта вот мудрость, сосредоточена вот эта вот вся жизненный опыт, который переходит от поколения к поколению. И вот это все вместе совмещается. Вот это наша жизнь. Вот сиюминутная и вечная. Вот я здесь пытался вот это показать. Друзья мои, вы представляете, какой глубокий смысл? Внимательно посмотрите, сиюминутная, живые тюльпаны, и вечность. Вот она свеча, которая догорает, и книга, которая хранит мудрость поколений. А мудрость ее не купишь. Она либо есть, либо ее нет. Правда, Владимир Викторович? Вообще, я хочу сказать, что вот, э, вот сюжеты, вот, которые у меня э, рождаются, вот хороший смысловой сюжет, ну, это дорогого стоит. Вот, вот, конечно, есть смысловые картины, есть просто легкие картины, там, Натюрмортик, или Зажик. Они тоже имеют право на существование. А но... давайте вернемся к вашей детской э серии, потому что мы говорили и от мудрости веков мы вернемся вот к детской серии. Это балеринка, Зам да. Зрители -зрители. Ну мне Хотелось ее показать, что вот эта девочка, которая, наверное, тоже ее заставила бабушка ходить в балетную школу, как меня раньше. И вот она потанцевала, она устала. Она села и отдыхает, смотрит. Вот я хочу сейчас вот просто посидеть, посмотреть. Ушли зрители вот она одна осталась, и она под впечатлением своего выступления вот сидит и смотрит на нас вот так вот такими грустными усталыми глазами но это картина добрая потому что дома ждет чай добрая бабушка и куклы да скорее всего скорее всего это так вот еще одна если это наша балерина она немножко загрустила потому что устала то здесь сосредоточенность в детском личике она собирает цветы и плетет венок так я поняла да она вот это ее ну я не говорю говорю, что это цель жизни, но в данном случае ей очень интересно, вот она попала вот на этот луг, где многообразие цветов, и она ну, не то что растерялась, она хочет скорее и скорее все это собрать себе в руку, охватить вот эту прелесть, эту красоту. Мне тоже эта картина очень нравится, и у меня случайно получилось, вот один из специалистов смотрел эту картину, из, профессор, она сказала, что вот удивительно у меня как-то получилось, что обычно свет в картине или слева, или справа, или спереди, а тут у меня получился совершенно непроизвольно, свет как-то сзади. А ну, друзья мои, посмотрите. Свет она как-то озарена. Посмотрите внимательно. Да, она озарена изнутри получается. Да, да, она светится как-то изнутри. Это один из таких приемов классиков, я об этом не знал. Ну вот теперь я уже об этом знаю. Вы знаете, когда я вообще пишу любую картину, у меня уходят все какие-то бытовые проблемы. Я ни о чем не помню, я счастливый человек, вот счастливый, я ну, продлеваю себе жизнь, у меня никаких нет ни забот, ни проблем. Вот мне что-то там болело, я пишу картину, у меня ничего не болит, у меня все хорошо, я просто летаю. Вот знаете, это, это время, когда я пишу картины, это я ну, живу счастливой жизнью. Это так получается. Боже мой, по-всякому приходит счастье. Владимир Викторович, а вот это, это ведь тоже ваши работы? Да, это мои работы. Ну, это я пробовал э, сделать роспись по стеклу, а вот э, на заднем плане это и бокал, и вот там еще несколько блокнотов у меня. Это так называемая точечная роспись. Я на нее тоже случайно в интернете набрел. Это э, и вот мышка тоже, вот тоже. Можно любой предмет расписать в виде точечной росписи. Вот казалось бы, мышка для от компьютера. Мышка, да. а и э, как она заиграла? Вот так вот получилось э, вписала. Потом у меня есть еще много точечной росписи. Вот блокноты я тоже расписал в виде точечной росписи. Давайте Обыкновенный посмотрим. блокнот, который э, вот, э, для работы пригоден. Это тоже удивительная техника, которую я тоже нашел в интернете. Это вы расписываете красками? Это специальные контура. Это специальные контура для росписи. Это маленький тюбик. Это тоже целая песня по выбору. но это очень тонкая работа, это очень, очень кропотливая. Тонкая, да. много я испортил до этого материалов, но потом, когда уже руку набил, получилось вот такие интересные вещи. Вот в точечной росписи что важно? Важно размер точки, расстояние между точками и сочетание цветовое. И вот если это подобрать, если это удачно совместить, получается вот интересные вот такие вот работы. Причем эту линию, когда ведешь, ее нужно вести одним движением, не останавливаясь, потому что если остановился, обязательно будет сбой этих точек и, в общем-то, не очень-то будет все аккуратно. Старинная техника, в Китае древняя, в Индии древняя была, вообще в античные времена родилась, ну там целая история этой точечной росписи. Кстати, точечная роспись, многим понравилась эта роспись, многие мне заказывали блокноты, делая им, даже многих обучал. Вы знаете, и получается у людей, у меня даже было пару мастер-классов, в которые люди приходили, и я им показывал, они не верили, что получится. Точечной росписи может научиться каждый. Только нужно терпение, старание и аккуратность. Это однозначно. Вот, поэтому в этом. И желание, да? И желание, конечно, это прежде всего желание. А вот если поднять глаза выше, посмотрите, телезрители: вот две лодки: это Черное море. Ну, это, скажем, лиман. Вот так. Да, это Лиман, это, кстати, поскольку это музей Сустрения и флота, то, конечно, хотелось какие-то картины, связанные с морем. Но я осознаю, что я, в общем-то, не маринист, да, что у меня это не самые лучшие картины, хотя, в общем-то, они просто смотрятся неплохо. Ну, поэтому я вместе с Татьяной Сергеевной, директором музея, я ей благодарен, что она меня приютила здесь, мы решили вот разместить пару вот таких вот работ морской тематики, близко к морской тематике. Было бы удивительно, если бы у вас все-таки инженера, судостроителя, и не было бы морских картин? Ну да, совершенно правильно. Но морская тематика ⁇ это отдельная совершенно статья. Есть маринисты, есть портретисты, есть пейзажисты. А вы кто? А я, скажем, ну, скажем так, прежде всего натюрморист, вот так. Иногда, может быть, у меня какие-то картины. Вот пейзаж у меня получается, скажем, не очень четко, но тем не менее получается. Люблю еще Смотрите, вот городские пейзажи. Коль мы заговорили о пейзажах, но я так поняла, что это не Николаев, а это Париж. Друзья мои, едем в Париж с Лимана прямо в Париж. Да, это мы были с друзьями в турпоездке однажды. Ну, однажды, года два-три назад. Были в том числе и в Париже. Ну, мне просто поразил этот город. Это это красавец, гостеприимный, замечательный город. И я когда приехал, мне захотелось как-то повторить его. Но ну, я... так вот все и было, да? Что вот шли люди под зонтиками, да, такие да. элегантные. И вот эти листья, которые облетают. А там эльфа Эйфелева башня. башня. Ну, это у меня вторая картина. тоже Париж. Первую картину у меня просто купили. А вот эту я решил еще вторую написать Париж, потому что ну, люблю этот город, мне очень нравится и приятно на нее смотреть, скажем, на эту картину. Да, я хочу вам сказать, телезрители, что Париж хороший город. И глядя на картину Владимира Викторовича, ты так и влюбляешься в этот город, в Париж. И даже несмотря на то, что идет дождь и все под зонтиками, он хорош всегда. Всегда хорош. Париж замечательный город, я его люблю. І, кстати, Вену теж. Я очень люблю Віну. может, Може, будущем у меня картина появится що й в'янський пейзаж. Я гадаю, друзі, що вам сподобались картини нашого сьогоднішнього героя-художника Володимира Бугаєнка, який впевнений, що творчість обов'язково постукається в серце того, хто уважно прислухається до свого серця. Щодень день завтрашній нам готує? Почуємо зараз. Я, Ані Тарашевська, прощаюсь з вами. На все добре. 5 травня Луки. Немає ані хліба, ані муки, а прийде осіння Лука, з'явиться і хліб, і мука. 6 травня святого великомученика Георгія Победоносця. Він є покровителем війська і усіх знедолених, яких ображає ворог. Георгий с теплом, а Миколай чудотворец с кормом.